Здравствуйте, товарищи, развязка строителей! С вами снова я, и сегодня мы будем продолжать строить развязки, посмотрим, как делаются съезды с главной дороги на второстепенную, а также уделим внимание Т-образным перекресткам двух четырехполосных дорог. Итак, сделаем в этом месте съезд с главного шоссе на второстепенную двухполосную дорогу. Для начала подровняем площадочку, сделаем тут возвышение для моста, поработаем немножко бульдозеристами, экскаваторщиками. Итак, вот наше возвышение. Смотрим, мост можно поставить. Проверим, как его высота, не будут ли машины чиркать крышами по мосту. Видим, что все нормально, оставляем как есть. Теперь нам надо сделать плавные спуски. Для начала посмотрим, в какую сторону мы будем заворачивать наши съезды. Справа у нас меньше высота, поэтому логично заворачивать в ту сторону, но там близко у нас следующая развязка, и так делать все-таки нежелательно. Поэтому в данном случае придется делать съезды в левую сторону, хоть там и больше терраформинга. Конечно, если бы справа у нас не было развязки, то стоило бы заворачивать именно в ту сторону. Немножко еще подровняем здесь. Отлично. Теперь можно делать съезд с моста на шоссе. Стараемся сделать более-менее красиво, как всегда. С плавными углами поворота. Еще чуть-чуть. Вот так будет довольно-таки неплохо. Лучше все-таки начать с шоссе и потом соединить с этим участком. И теперь поворот в эту сторону. Довольно-таки неплохо получилось. Теперь посмотрим с другой стороны, как нам лучше поступить. В принципе, здесь можно и в одну сторону закрутить, и в другую. Но будем продолжать в ту же сторону, так как я уже сказал, у нас с одной стороны слишком близко следующая развязка. И если у нас будет большой трафик, то машины будут мешать друг другу в этом месте, как бы между двумя развязками. Желательно делать все-таки между двумя развязками соседними достаточно большие расстояния, чтобы машины успевали перестроиться из одной полосы в другую для поворота. Делаем тут плавный склон. Немножко радиус неправильный. Переделываем. Теперь поворот делаем в эту сторону. Отлично. Асфальт уложен. Мост достраивается. Наносим здесь разметку. И получаем вот такой простейший съезд. И очень даже эффективный. Машины не будут друг другу мешать при съезде с шоссе и заезде на это шоссе с двухполосной дороги. Простейший съезд с четырехполосного шоссе на второстепенную двухполосную дорогу. Теперь давайте сделаем другую развязку, такой же съезд, только как бы отзеркалим его в этом направлении. Такие развязки, если кто играл в GTA San Andreas, помнит, там у нас в Лас-Вентурасе было много развязок подобного типа. Вот так вот. Вложили асфальт, наносим разметку. Конечно, получилось немножко некрасиво, не симметрично, но это не принципиально в данном видео. Если мы делали это уже в игре, то надо все делать красиво и симметрично. Здесь можно оставить и так. Но опять же, с той стороны у нас близко следующая развязка. И вот эти съезды тут находятся на слишком коротком расстоянии, поэтому в данном месте такая развязка у нас идет в топку. Значит, мы вот эти два съезда, которые граничат с круговой развязкой, удаляем и возвращаем все как было. Так, поворот сюда вернули. И с этой стороны делаем зеркально. Вот так. Асфальт. Разметка. Здесь немножко разметку я не в ту сторону сделал. Ну ладно, пускай так и будет. Не будем это уже исправлять. Закроем глаза на эту маленькую оплошность. Теперь давайте представим, что нам нужен съезд на двухполосную дорогу, которая идет только в одном направлении. Вот этот, к примеру, у нас будет тупиковое направление. Отрежем лишнее и сделаем тут плавный радиус. Теперь у нас съезд на двухполосную дорогу, которая идет только в одну сторону. Допустим, в какой-то складской район, либо там какую-то маленькую промзону или небольшую деревеньку. Вполне рабочая система.
Если отрезать со второй стороны дорогу, то из этого съезда на двухполосную дорогу получится у нас просто разворот на шоссе. Теперь мы проходим нашим четырехполосным шоссе дальше и будем делать Т-образный перекресток. Подровняем теперь здесь. Можно это сделать и дорогой. В данном случае получится весьма удовлетворительно. Здесь подровняем. Дальше у нас шоссе пойдет сюда. А в этом месте у нас будет пересечение. Продлеваем, точнее равняем здесь дорогой. Но надо учитывать такой момент, что на границе первого участка и второго всегда получается вот такая неровность, которая устраняется только вручную. Вот мы ее выровняли вручную, и теперь соединяем дороги, видим, что никакой неровности нету, все более-менее нормально. Здесь теперь у нас шоссе уходит немножко левее. Дальше оно как-то пойдет туда, на эту большую равнину. Теперь мы завернем здесь и будем делать Т-образный перекресток. Для этого нарастим здесь терраформингом немножко площадочку под мосты. Не ставится. Вот так ставится. Надо проверить высоту. В принципе, можем немножко уменьшить. Ага, вот теперь нормально ставится мост. Один, второй. Готово. Теперь делаем плавный спуск с мостов сюда. Главное, чтобы соединение дороги с мостом получилось плавное, не было ступеньки, чтобы машины не прыгали, заезжая на мост, либо спускаясь с него, не падали в пропасть. Как в данном случае. Такая хрень получилась из-за того, что я пытался, как всегда, пихнуть невпихуемое. То есть изначально дорога была нормальная, но потом я начал ставить здания вплотную к этой дороге. При установке здания они сопротивлялись, были маленькие красные точки, которые не давали поставить здание в нужном мне месте. Но я проявил настойчивость, но пришлось заплатить за это вот такую цену. Дорога немножко сломалась. Поэтому, если здание не хочет, то, возможно, и не нужно его там ставить. Следует его чуть-чуть подвинуть, либо заменить другим зданием, которое там поместится. Равняем дальше. Вот у нас все выходит довольно-таки неплохо. Если мы делаем все вручную, плавненько и красиво получается. Еще немножко подровняем. Посмотрим. Вот вполне достаточно. Плавные спуски мы получили. Теперь посмотрим, в какую сторону нам лучше завернуть съезды с мостов на главную дорогу. Лучше это делать влево направлении, так как меньше терраформить в этом случае нам придется. Вправо у нас идет большой довольно-таки спуск. И опять же, чтобы меньше терраформить, будем заворачивать в левую сторону. Если нам не нравится этот круг, допустим, он слишком большим получился, убираем его и делаем съезд шоссе под более тупым углом, и у нас круг получается меньшего размера. Теперь делаем поворот еще один в эту сторону, наносим разметку, получаем два левых поворота. Теперь сделаем правые повороты, подровняем площадочку под них. Делаем все с плавными поворотами, с радиусами более-менее, чтобы машины не снижали скорость. И вот и правые повороты готовы. Получили вот такую Т-образную развязку. Пересечение у нас двух четырехполосных шоссе, где трафик, двигаясь по любому из направлений, не будет мешать другим машинам, которые движутся в другом направлении. Нигде у нас нет никаких пересечений, перемешиваний трафика, перемешивания потоков. Можно сделать такую развязку, напоминающую ножницы, убрать этот поворот и сделать его зеркально вот в эту сторону. Но это стоит делать только в крайнем случае, когда у нас нет места. Здесь мы получаем пересечение потоков. Если у нас машины движутся отсюда, а те машины идут с моста на это шоссе, в этом месте они будут пересекаться. Как видим на этом кадре, у нас из-за недостатка места пришлось один из поворотов отзеркалить, и получили мы пересечение потоков, что делать нежелательно. Как я уже сказал, в крайнем случае мы должны к этому прибегать, когда у нас слишком мало места. Посмотрим поближе еще раз на нашу развязочку. Как по мне, довольно-таки неплохо получилось.
Плавные спуски, плавные повороты, аккуратненько все. Никакого перемешивания трафика, вполне достойная развязка. Теперь сделаем уменьшенную версию данной развязки, чтобы ее можно было ставить в плотную городскую застройку. Наметим здесь еще одно шоссе четырехполосное. Подровняем площадку. Сделаем вот тут дополнительную дорогу. Это у нас будет левый поворот. Так, неправильно. Лучше начинать с поворота в эту сторону. Теперь здесь отрежем сразу, начиная от радиуса, дорогу. Подсоединим здесь мост. Поднимаем его на 3 уровня. Делаем теперь здесь поворот налево. Опускаем мост. Соединяем здесь. Делаем тут плавный поворот. Под максимально острым углом делаем съезд к шоссе, чтобы получить плавный радиус поворота. Пробуем здесь подключить мост. Опять же, для экономии места стараемся сделать его максимально близко, чтобы он привязался к точке на этом повороте. Немножко мы не угадали, придется переделать. Ага, вот так теперь мост у нас идет прямо. Отлично. Последний участок моста. Получили 2 левых поворота. Теперь сделаем правые повороты. Вот один поворот готов. Здесь теперь соединим этот левый поворот с дорогой. И сделаем здесь правый поворот. Ответвление в эту сторону. Так, максимально острый угол делаем. Ну, более-менее нормально. Получили такую развязку компактную. Стелим асфальт. Достраиваем мосты, наносим быстренько разметку, и вот теперь развязка принимает конечную форму. Опять же, никаких пересечений, у нас тут перемешивание потока, и относительно той развязки мы сэкономили немножко места по ширине. Она у нас получилась приплюснутой. Следовательно, ее можем ставить в плотную городскую застройку. Посмотрим поближе. Все очень компактно. И с точки зрения эстетики вполне удовлетворительно. Итак, сегодня мы построили пару Т-образных пересечений 2 четырехполосных дорог и съезд с четырехполосной дороги на двухполосную в 2 вариантах. Теперь пролетимся по республике, посмотрим на построенные Т-образные перекрестки четырехполосных дорог. Они у меня тут присутствуют в большом количестве. Также много съездов с четырехполосных на двухполосную дорогу. Здесь плотность развязок на квадратный метр зашкаливает. Все очень плотно. Но, тем не менее, удалось все это дело увязать, соединить. Пришлось, конечно, здесь развязку немножко худшего качества поставить в виде ножниц, ввиду недостатка места. Но без этого не получилось в данном месте обойтись. Смотрим снизу, видим перепады высот. Работали мы тут терраформингом прилично. Здесь вот компактная Т-образная развязка. Съезд с четырехполосной на двухполосную дорогу. Здесь опять съезды. Компактная Т-образная развязка. Тут куча съездов. Отдельно хочется остановиться на заправках. Вот у нас односторонние заправки по обеим сторонам четырехполосной дороги. Заезд у нас идет длинный, односторонний. И когда на него заезжают снегоуборщики, они доходят до сюда и не могут выехать. Поэтому надо делать съезды с этого участка на основную дорогу, чтобы снегоуборщики могли уезжать оттуда и не блокировать движение в данном направлении. Съезды делаем обязательно односторонними, чтобы те, кто едет на заправку, не подрезали как бы основной поток, который идет по длинному заезду. Здесь у нас портовая зона, еще одна развязка типа ножницы Т-образная, опять же из-за нехватки места. Рядом стоит уже обычная Т-образная развязка, более эффективная, на которой отсутствует пересечение потоков. Да, вот я вспомнил на свою голову о GTA San Andreas, и теперь меня накрыла ностальгия. Вспоминаю, как я долго в нее играл после прохождения основного сюжета, и мне не надоедало. Было интересно, потому что было чем заняться в игре, помимо основного сюжета. Можно было, например, поиграть на скорой помощи, выполнить миссии по доставке больных в больнице, раненых каких-то там после перестрелки или еще какого-то инцидента. Либо за полицию можно было поиграть.
Можно было за пожарную команду поиграть, потушить несколько пожаров. Можно было угнать танк или истребитель и устроить какой-нибудь беспредел. Можно было поиграть за дальнобойщика, довести какой-нибудь груз через всю карту из одной точки в другую. Можно было зайти в казино, поиграть в блэкджек или в покер, в рулетку. Ну, короче, сколько всего было интересного в этой игре. И где это сейчас в играх? В той же, например, GTA 5. Где это все? Кроме основного сюжета нет практически ничего. И после прохождения сюжета не хочется больше возвращаться в эту игру. Я уж не говорю про остальные игры подобного рода, в которых даже этого нету, что есть в GTA 5. Но на этом печальном фоне неинтересных игр-однодневок ярко выделяется Совет Республик. В нее не надоедает играть на протяжении месяцев, а как в моем случае даже лет, так как я играю в нее уже с 19 года, 19 год, весь 20 год, и мне пока не надоело в нее играть. Конечно, частично это связано с обилием модов, с постоянными обновлениями, то нам добавили сезоны, то ядерную энергетику, и теперь вот самолеты, ну это из таких крупных обновлений как бы, да. Тем не менее, как бы, еще раз говорю, эта игра ярко выделяется на общем сером фоне игр-однодневок, которые максимум там за пару дней проходятся и забываются, как будто их и не было. Так, ну это все лирика. Мы вернемся к нашим развязкам. Сегодня мы строили съезды с четырехполосной дороги на двухполосную в двух разных вариантах. А также построили две Т-образные развязки пересечения двух четырехполосных дорог, одну обычную и одну компактную ее версию. В следующих видео рассмотрим уже X-образное или крестообразное пересечение двух четырехполосных дорог. Построим стандартную клеверную развязку, построим также вариацию на тему клевера, но уже без пересечения потоков. А также небезызвестную трехуровневую развязку, которая украшает город Вольск. Увидимся в следующих видосах. Всем спасибо за просмотр.